Сенсационные изобретения Китая, которые перевернут ваш мир. От искусственных солнц, горящих ярче настоящих, до технологий, делающих человека невидимым, Китай творит чудеса, которые кажутся невозможными. Эти секретные разработки переписывают законы науки и заставляют мир затаить дыхание. Погрузитесь в удивительный мир китайских инноваций, которые изменят будущее человечества. Даной. Искусственное солнце. Энергия звезд на Земле. Китайский проект ИСТ. Экспериментальный усовершенствованный сверхпроводящий токамак. Это настоящий прорыв в создании энергии будущего. Этот реактор способен воспроизводить процессы, происходящие в ядре звезд, достигая температуры в 70 миллионов градусов Цельсия, в 5 раз горячее, чем центр Солнца. В отличие от традиционной ядерной энергии, основанной на делении, технология ядерного синтеза безопасна и не оставляет долгосрочных радиоактивных отходов. Если эта разработка станет коммерчески доступной, она может стать ключом к бесконечному источнику чистой энергии, избавив мир от зависимости от ископаемого топлива и сократив выбросы парниковых газов. Китай приближает человечество к овладению мощью звезд. 2. Невидимость – реальность будущего. Забудьте о фантастических фильмах, Китай делает невидимость реальностью. Ученые разработали уникальные метаматериалы, способные скрывать объекты, словно плащ-невидимка. Физик Чу Юнху продемонстрировал, как с помощью специальных панелей можно заставить части тела исчезать, словно по волшебству. Эта технология уже применяется для маскировки военной техники, а также в создании адаптивной камуфляжной одежды, которая меняет цвет и текстуру, подобно хамелеону. Представьте, в будущем вы сможете слиться с окружающей средой, став незаметным для окружающих. Китай открывает новую эру, где границы между видимым и невидимым стираются. 3. Хирург-робот Шиянь. Будущее медицины. В области медицины Китай создал робота-хирурга Шиянь, который способен выполнять сложнейшие операции, включая сердечные, с невероятной точностью. Оснащенный искусственным интеллектом и системами анализа в реальном времени, Шиянь превосходит человеческие возможности, минимизируя ошибки и работая без устали. Этот робот может автономно проводить операции под наблюдением врачей, что делает его незаменимым в удаленных регионах. Уже сегодня Шиянь успешно выполняет процедуры в китайских больницах, поднимая хирургию на новый уровень точности и безопасности. 4. Искусственный дождь. Победа над засухой. Китай нашел способ управлять погодой, создавая искусственные осадки в засушливых регионах, таких как пустыня Гоби. С помощью самолетов и ракет ученые распыляют ядид серебра, стимулируя облака к образованию дождя. Эта технология, основанная на передовых метеорологических разработках, позволяет вызывать осадки там, где они не происходят естественным образом. Искусственный дождь уже спасает сельское хозяйство и обеспечивает водой регионы, страдающие от засухи, демонстрируя, как наука может решать глобальные экологические проблемы. 5. Поезда на магнитной подушке. Скорость будущего. Китайские поезда Maglev – это чудо инженерной мысли, способное двигаться со скоростью свыше 600 км/ч, а экспериментальные модели приближаются к 1000 км/ч. Благодаря технологии магнитной левитации поезд парит над рельсами, что устраняет трение и обеспечивает плавное, бесшумное движение. Maglev в Шанхае уже соединяет аэропорт с центром города за считанные минуты, а новые прототипы обещают сделать наземные путешествия такими же быстрыми, как авиаперелеты. Это транспорт будущего, доступный уже сегодня. 6. Гигантские 3D-принтеры «Дома за сутки». Китайская компания Винсун разработала огромные 3D-принтеры, способные возводить целые дома всего за 24 часа. Используя переработанные строительные отходы и цемент, эти машины создают прочные, энергоэффективные здания с уникальным дизайном. Такие дома не только дешевле традиционных, но и устойчивы к внешним воздействиям. Технология уже применяется для строительства жилья для пострадавших от стихийных бедствий, а в будущем может изменить весь строительный сектор, делая его быстрее, дешевле и экологичнее. 7. Летающий автомобиль Xpeng X2 «Свобода в небе». Мечта о летающих машинах стала реальностью благодаря китайской компании Xpeng. Их модель X2 способна подниматься на высоту до 1000 метров и развивать скорость до 130 км/ч. Этот электромобиль успешно прошел испытания,
доказав свою стабильность и простоту управления. Хотя массовое использование летающих машин требует развития инфраструктуры, Xpeng X2 уже готов к полетам, обещая избавить нас от пробок и изменить представление о транспорте. Ориентировочная стоимость от 200 до 300 тысяч долларов, что отражает сложность этой передовой технологии. 8. Плавучий город Шэньчжэня, новый дом на воде. Шэньчжэнь, центр китайских инноваций, работает над созданием плавучего города, способного противостоять любым природным катаклизмам. Город будет состоять из модульных платформ, которые адаптируются к движению волн и ветра. Оснащенный возобновляемыми источниками энергии и системами очистки морской воды, этот проект станет ответом на угрозу повышения уровня моря. Первые прототипы появятся в ближайшие годы, обещая стать новым домом для тысяч людей и переосмыслить наше представление о жизни на планете. Эти изобретения не просто технологии, а шаг в будущее, где границы возможного стираются. Китай доказывает, что научная фантастика становится реальностью. Какое из этих открытий поразило вас больше всего? Поделитесь в комментариях и следите за новыми удивительными разработками.